До ТЦК. По-перше, осуждая любое насилие, э, отбой таким методом. Мы таким методом ничего не решим. И это все лишь линтики в этой системе. И это работает только на нашего противника. Но сейчас кто, что еще работает на нашего противника и кто покажу. А такие вот заявы, как Борис Овчаров, Дончанин, позывной. Вот текст его публикации. Призывает, нет, спочатку он будет, что у нього есть зброя, он будет ее застосовывать до когось, Потом он вымогает обовязково озброить все патрули от ТЦК до СП огнепальной боевой зброей. Чтобы застосовывать ее без попередження. И, ну, блять. Хотя тут реально, как я не знаю, призыв к гражданской войне. И что это такое? Как это еще назвать? я не знаю, вам Борис некуда деть свою агрессию, так, блядь, если он Покровск, Новосилка, можете поехать показать, какой вы великий воин. И, по-моему, есть куда его выражать, уже настрелялись. Если вы не настрелялись, и вы кажется, что вы как-то помогаете Украине такими заявами и вообще существованием ТЦК, хоть и даже в ТЦК на данную хвилину есть адекватные люди. Ну, блядь, неадекватов таких, как вы, становится с каждым днем все больше и больше. Еще мне понравилось следующее ваше. Если кто забыл, как выглядит Борис, он выглядит вот так вот, Молодец. Кто-то не понял, о ком речь идет. После того, как на Бориса полился негатив, он решил вот это ответить. То, что весь негатив, который ему сейчас льется, это 95% боты, 2% C2 на титаньки кисть, которые там за кордоном сидят. И 3% ухиллянской биомассы. Ебанутся, Просто ебанутся. Какая-то хуёвая у вас статистика, Борис. Там не учитываются такие, как я. И вообще большинство адекватных людей, которые адекватно развито критическое мышление, не хавают то, что подают в новостях вот так вот. що ж, за уши залетает Я вас разочарую очередной раз доказывает насколько вы потеряли реальности, блядь, со своєю табельною зброєю ублизу я очко пиздоти і вважаєте що всі хто хоч чуть-чуть критически то сразу он працює на нашого противника повторююсь зброю користуватись вмієте не тільки ви і... всеми погрозами, я не знаю, вы только, вот вы как раз и на противника.